Я прочитаю стихотворение «Научиться любить». Кто-то едет по дорожке накатанной, кто-то знает обо всем наперед. Ну а наша непростая, с ухабами, на пути опять крутой поворот. А когда-нибудь удачу догоним мы, пусть нелегок будет путь и далек. А дороги и кривые нам дорогие, было б скучно на земле без дорог. А куда-нибудь кривая да выведет, и когда-то наконец повезет, так не будем делать умные выводы или глупые, да кто разберет. Эх, привычка наша русская вечная, все невзгоды на ненастье валить, на природу обижаться нам нечего. Надо просто научиться любить это небо, что порою не ласково, эти травы, что мы топчем давно, эту жизнь, да все равно распрекрасную, ведь другой нам на земле не дано. Спасибо, Люба. Спасибо сердечное, что помогла организовать мне сегодняшний вечер. Также вот и Жене, и Юрию Николаевичу, всем, кто принимал участие и кто пришел, не побоялся плохой погоды, скользких дорог кривых. Спасибо всем огромное.